Здравствуйте, самые лучшие зрители. Меня зовут Полина. Помните анекдот, когда два крокодила решили над обезьяной посмеяться? Говорят друг другу: спросим ее, замужем она или нет. Если замужем, то скажем: кто ж такую обезьяну замуж взял? А если не замужем, то скажем: правильно, кто такую обезьяну замуж возьмет? Ну, подходят к обезьяне, спрашивают. А она отвечает: выйдешь тут замуж, когда вокруг одни крокодилы. А это я к тому, что хочется мне шить новое и красивое, а вокруг меня только старые джинсы. Правда, очень большой выбор, 3 цвета. Очень светло-голубые, почти белые, синие и темно-синие. Шикарно. Выкроем полоски шириной 8 сантиметров, длиной сколько получится, но больше 22 сантиметров. Когда все готово, определимся с расположением полосок. Края сделаем темными, в середине самый светлый цвет. Помним про то, что у нас в работе плотный джинс. Поэтому детали будем собирать следующим образом. Складываем 2 полоски вместе лицом к лицу. Край нижней детали на ширину лапки выступает в сторону. Прошиваем. Затем это соединение разворачиваем и отстрачиваем. Получается прекрасное крепкое соединение. Здесь главное не запутаться, какая деталь у нас будет вверху, какая внизу. От этого будет зависеть ширина готовых полосок. Готовые детали тщательно проутюживаем, подравниваем и раскраиваем. Ширина детали получается 21 сантиметр. Отмеряем точно такую же длину. Получается квадрат 21 на 21 сантиметр. От количества заготовок будет зависеть размер готового изделия. У нас получилось 15 таких деталей, насколько хватило материала. Выкладываем их в нужной последовательности. Один квадрат вертикально, другой горизонтально. За счет этого получается очень интересный рисунок. Сшивать будем самым простым и любимым способом – вертикальными рядами. Все детали собираем в стопочки и переносим поближе к швейной машинке. Детали будем соединять таким же швом, как и до этого. Шьем гирляндой одну деталь за другой, нитки не обрываем. Недавно написали в комментариях, зачем это я все показываю. А показываю потому, что все остальные мастера шьют совершенно по-другому. Они сшивают вместе одну пару, нитки обрывают. Дальше пришивают следующий лоскутик в ряду. Нашивают длинные ряды, а потом мучаются с стыковкой уголков. Но так как мы шьем своим хитрым способом, то у нас получается очень интересная конструкция. Все детали прошиты, а все ряды держатся на нитках, на соединительных швах. И нам остается только сделать окончательные соединения. В дополнение можно сделать еще кайму, пришить со всех сторон полоски шириной 6 см. Дальше готовим плотную ткань для обратной стороны, слой синтепона и нашу красивую лоскутную джинсовую деталь. Все выравниваем и зацепляем английскими булавками. Напоминаю, что бэк и наполнитель должны быть немного больше лоскутного верха. Хоть и толстое соединение получается, но все-таки попробуем сделать стежку на швейной машинке.
Напоминаю, что у меня обычная бытовая швейная машинка. Если шить прямой строчкой, то все будет буксовать, и прошить будет практически невозможно. Мы применим небольшую хитрость. Шить будем фигурной строчкой, трикотажный шов или зигзаг в 3 прокола. Так легче работать. Все основные швы у нас хорошо дважды прошиты, они крепкие. Поэтому стежку можно сделать только по основным линиям. Пройдемся вертикально и горизонтально по квадратикам. По окончании работы полотно надо промерить и подровнять. После этого открытые срезы обработаем бейкой, прямой полоской ткани шириной 5 см. Сначала пришиваем к лицевой стороне, затем отгибаем на другую сторону и прошиваем еще раз. И готов у нас прелестный коврик. Размер его 70 на 105 сантиметров. Что с ним делать дальше, куда применить, еще не придумала. Можно сделать в таком стиле еще один небольшой коврик для туалета. Будет комплект. А так его можно использовать и как пляжный, и для гимнастики, и ребенку на полу играть, и в кресло постелить. В общем, девочки, я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. У вас все получится гораздо лучше, красивее и интереснее, чем у меня. Не ждите чудес, чудите сами. Напоминаю, что все мои видео вы можете найти на Бусти. Присоединяйтесь к нашим группам ВКонтакте и Одноклассниках. Ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!